первую очередь я хочу выразить соболезнования семьям погибших. Мы, Всероссийский Азербайджанский конгресс, с первого дня, как только услышали о случившемся, региональное отделение Краснодарского края с управлением вместе поехали на место событий, поддержали семьи, чем могли. И мы сегодня объявили пункт приема помощи Всероссийского Азербайджанского конгресса, и, конечно, и тут, но в Басманном бою были. А конкретно в кинотеатре Баку уже действует штаб, действует пункт приема помощи, и региональное отделение уже получили информацию о том, что нужно помочь, и они перечисляют средства, потому что из дальних регионов России, конечно, материально помочь там первым необходимо возить там далеко, естественно, это мы понимаем, и материальную помощь через банковские счета они уже начали перечислять необходимую сумму, необходимую помощь оказывать, поддерживать эту акцию. Как только вот мы услышали, тут же, я сказал, что местное региональное отделение, близлежащие, находящиеся, а также Астраханское, Ставропольское, наше отделение уже были на местах, поддержали семьи, чем могли, помогают. И эта акция продолжается. Скажите, пожалуйста, как вам пришла идея создать эту акцию благотворительной помощи? Ну, прежде всего, это страшная трагедия. Как только мы услышали об этой трагедии, меня очень обрадовало то, что молодежь откликнулась первая. Они начали звонить мне, они начали говорить о том, что мы будем делать. Это было прямо вот, как только объявили по телевизору, как только пресса начала писать. Ну и тут же молодые собрались и, значит, решили, собирать деньги. Вот начали постепенно собираться начала молодежь, собирать начала деньги. Решили так, что лучше централизованно все купить все новое, то, что необходимо для несчастных этих людей, для нуждающихся в этих вещах людей. И когда нам уже сегодня сказали о том, что вот сбор вещей в Доме национальности, то мы, естественно, очень обрадовались, потому что у нас уже много вещей было накоплено, и мы тут же побежали покупать. И вот целый день мы сегодня покупаем эти вещи с тем, что хоть чем-то, вот какую-то маленькую лепту внести вот в это то благородное дело, по которому собрались сегодня все здесь. Вот большое спасибо, конечно, Дому национальностей, спасибо мэрии, которая смогла организовать все вот наши национальные общины. И мы всегда вместе во всех наших вот и бедах, и в радости, как говорится. То есть раньше вы уже проводили подобные акции, да, не один раз? Конечно, конечно. Это и Спитак, это и, в общем, это и все горячие точки и так далее. Всегда. Мы одни из первых, во всяком случае, мы знаем, что такое война, мы знаем, как тяжело приходится людям, и так что мы всегда, как только узнаем, мы всегда рядом с потерпевшими. Хочу обратиться к всем жителям Кубани, сказать, что они не останутся один на один со своей бедой, со своим горем. Нас тоже в 2001 году город Ленск смыло практически 3500 зданий. Было большое наводнение, 17 метров поднялась вода. Но вся страна пришла на помощь. И здесь также все мы придем, все поможем. Да, отстроят, наверное, новый Крымск, я так думаю. И надо сейчас просто-напросто пережить это тяжелое время. Вот. Но надо им сказать каждому жителю, кто пострадал: мы с вами, мы помогаем, мы поможем, держитесь, все будет хорошо. И к осени у вас будет новое жилье. Я в этом убежден. Люди, жители города Москвы, разных национальностей, разного вероисповедания, они не на акцию собрались. Это просто такой душевный порыв. Это сердце им подсказало в этот день о том, что нужно помочь людям, что чужой беды не бывает, что когда такое горе, то люди не смотрят уже ни на национальности, ни на что другое, ни на акции, просто берут и помогают. Вот, на мой взгляд, это сегодня здесь и происходит. А много людей?
Да, много людей. Мы сразу начали работать фактически в воскресенье, когда более-менее стала ясна картина. И к завтрашнему дню мы уже соберем полноценный транспорт, контейнеры, которые отправим незамедлительно в город Крымск. И в субботу люди уже получат это все на руки, все то, что собрали москвичи. А как долго будет проходить эта акция? Сколько понадобится, пока мы не увидим о том, что люди наконец обрели кров над головой, что у них есть кусок хлеба, что у них есть надежда на будущее. Мы будем проводить это.